Argumenta que estos acuerdos que permiten compartir datos médicos con terceros proveedores de servicios son como un resquicio legal. Una puerta trasera, digamos. Algo así. Y que es explotado por empresas como Vital Interaction, menciona a Lawson Booth, Hugo Díaz y Clear Lake Specialties, Dr. Baba, Amar Baba. Y alega que extraen datos sensibles de ciudadanos estadounidenses. ¿Con qué fin? Pues sugiere posibles usos indebidos, espionaje, e incluso menciona posibles conexiones con Irán. ¡Wow! Eso es bastante fuerte. Sí, y añade que otro formulario 211 detalla una lista de embarcaciones supuestamente usadas para logística ilícita. O sea, la red abarcaría tierra y mar, según su denuncia. Hacia el final de la grabación, Aguiar lanza algunas hipótesis. Él mismo las califica de especulativas, basadas en sus datos, pero son llamativas. Sí, hay que subrayar eso, ¿no? Que son sus interpretaciones. Totalmente. Una de ellas dibuja un esquema de lavado de dinero del narcotráfico, usando gasolineras, procesadores de tarjetas de crédito y conecta a Diosdado Cabello con China. Un clásico, digamos, de estas teorías de redes financieras ilícitas. Y luego hay otra mucho más oscura, más siniestra. Sugiere que el GeoIndex podría usarse para coordinar una red global de extracción forzada de órganos. Eso ya entra en un terreno muy turbio. Definitivamente. Y una última hipótesis, con implicaciones geopolíticas directas. ¿Cuál es? Postula que Rusia podría estar usando el GeoIndex para coordinar operaciones militares en Ucrania. ¿Basado en qué? En patrones que él dice haber detectado en los datos geoespaciales del índice. Incluso sugiere que esta información podría ser útil para la defensa ucraniana. Interesante. Aunque, de nuevo, especulativo, según la propia fuente. Por supuesto. Entonces, a ver, ¿con qué nos quedamos después de escuchar todo esto? Hemos repasado las afirmaciones de Aguiar y que lo usó como prueba Exhibit 11, dice, en un caso judicial específico. Exacto. En el Distrito Judicial 387, caso 25, DCB 3282. Aparentemente para contrarrestar alegatos sobre su estado mental. Una táctica legal. Interesante, sin duda. Usar un canal oficial del IRS en un contexto judicial personal. Pero y aquí es donde la cosa se pone muy local y muy directa, ¿no? Aquí entra lo hiperlocal. Sí, Aguiar describe su proyecto Conmóvil. Básicamente, un coche equipado con cámaras. Ajá. Para cazar y grabar matrículas de vehículos que él vincula a esta red. Cuenta una visita reciente a un complejo de apartamentos en Houston, en 2021 Fountain View Drive. Y cree haber, fichado, dice él, cientos de coches de la red allí. Es casi una contravigilancia ciudadana muy activa. Y no solo vigilan, buscan activamente disuadir, incrementar el riesgo para esos agentes locales. Eso es clave en su relato. ¿Cómo exactamente? Detalla cómo instaló faros adicionales en su coche, faros extra potentes, calibrados específicamente para anular el polarizador de los vidrios. Los vidrios oscuros que según él usan para ocultarse de las cámaras. Exacto. Es un choque tecnológico muy localizado, muy de guerrilla urbana casi, diseñado para exponer e identificar a quienes operan sobre el terreno. La idea es aumentar su riesgo personal, que sepan que están siendo observados y grabados. Entiendo. Es una confrontación directa a nivel de calle usando tecnología. Una forma de disuasión por exposición. Precisamente. Hacerle sentir el riesgo. Y bueno, basado en su análisis de este GeoIndex, la fuente implica un abanico enorme de entidades, todas reportadas, dice, en ese formulario 211. Sí, la lista es extensa. Menciona gigantes tecnológicos
de negocios, los VAs. ¿Los VAs? Sí. Argumenta que estos acuerdos que permiten compartir datos médicos con terceros proveedores de servicios son como un resquicio legal. Una puerta trasera, digamos. Algo así. Y que es explotado por empresas como Vital Interaction, menciona a Lawson Booth, Hugo Díaz y Clear Lake Specialties, Dr. Baba, Amar Baba. Y alega que extraen datos sensibles de ciudadanos estadounidenses. ¿Con qué fin? Pues sugiere posibles usos indebidos, espionaje, incluso menciona posibles conexiones con Irán. ¡Wow! Eso es bastante fuerte. Sí, y añade que otro formulario 211 detalla una lista de embarcaciones supuestamente usadas para logística ilícita. O sea, la red abarcaría tierra y mar, según su denuncia. Hacia el final de la grabación, Aguiar lanza algunas hipótesis. Él mismo las califica de especulativas, basadas en sus datos, pero son llamativas. Sí, hay que subrayar eso, ¿no? Que son sus interpretaciones. Totalmente. Una de ellas dibuja un esquema de lavado de dinero del narcotráfico, usando gasolineras, procesadores de tarjetas de crédito y conecta a Diosdado Cabello con China. Un clásico, digamos, de estas teorías de redes financieras ilícitas. Y luego hay otra mucho más oscura, más siniestra. Sugiere que el GeoIndex podría usarse para coordinar una red global de extracción forzada de órganos. Eso ya entra en un terreno muy turbio. Definitivamente. Y una última hipótesis, con implicaciones geopolíticas directas. ¿Cuál es? Postula que Rusia podría estar usando el GeoIndex para coordinar operaciones militares en Ucrania. ¿Basado en qué? En patrones que él dice haber detectado en los datos geoespaciales del índice. Incluso sugiere que esta información podría ser útil para la defensa ucraniana. Interesante. Aunque, de nuevo, especulativo, según la propia fuente. Por supuesto. Entonces, ahora, ¿con qué nos quedamos después de escuchar todo esto? Hemos repasado las afirmaciones de Aguiar, una base de datos filtrada, el GeoIndex, denuncias formales al IRS por miles de páginas. Métodos muy específicos de contravigilancia local. Eso de los faros, el cromo, buscando exponer y disuadir a gente sobre el terreno, aumentar su riesgo. Internacionales. Lo que presenta la fuente, al final, es la narrativa de un individuo que afirma haber descubierto datos secretos, que usa tecnología de forma, ciudadana, para analizarlos y exponer presuntas operaciones clandestinas. Tanto globales como hiperlocales. Exacto. Y es importante recalcar esa dimensión local y el esfuerzo activo por confrontar y, como decíamos, aumentar el riesgo de los supuestos agentes cercanos. Todo claro está desde su perspectiva y basado en la información que él dice poseer. No podemos verificarlo independientemente solo con esta grabación. Claro, eso es fundamental tenerlo presente. Y quizá una reflexión final para quien nos escucha. ¿Qué implicaciones surgen? ¿Qué pasa cuando herramientas de анализ? Приветствую. Сегодня у нас на разборе, скажем так, довольно необычные материалы. Это точно. Есть расшифровка видео с YouTube и выдержки из статьи Рейнальдо Агиара. Он там заявляет, что использовал официальную налоговую форму США. Формулу 211? Да. Именно. Чтобы разоблачить некую глобальную сеть. Вот попробуем разобраться, что за этим стоит, что за метод такой. Да, знаете, сам источник утверждает, что это были сложности с передачей информации властям напрямую. То есть просто так прийти не мог? Ну да. Говорит, была слежка, были опасения, что какие-то агенты могут быть уже скомпрометированы. Вот он и выбрал такой не самый очевидный путь. Форма 211 налоговой службы США, АРС. Это же вроде для тех, кто сообщает о неуплате налогов. Именно. Обычно так. Но здесь, по его словам, она стала инструментом, немного другого рода. Для контрразведки, как он видит. Интересный ход. И как это работало на практике? Он просто закидывал их этими формами? Судя по описанию, это была целая система. Он начал это делать где-то в октябре 2024 года. Систематически. Да, систематически. Использовал, как он утверждает, свой анализ данных и какой-то геоиндекс, который он якобы получил. Цель была, вот как он говорит, не просто сообщить, а именно максимально помешать работе сети. Через действие налоговой службы, то есть АРС должна была вмешаться. Именно. Вот он приводит примеры своей стратегии. Например, он целенаправленно отправлял форму по конкретным
Routers. Да, Fine Routers. Предполагается, что это такие узлы сети, через которые идут финансовые операции. Понятно. И если АРС их конфискует? То это, по его логике, нарушит денежные потоки и всю структуру. Сообщалось также об объектах, которые якобы связаны с незарегистрированными иностранными агентами. А что за мастер формы 211? Я видел упоминание, документ на 164 тысячи страниц. Это же нереальный объем. Да, объем внушительный. Сам Агихар указывает, что список вот этих объектов начинается только где-то с 905 страницы. А до этого что? Видимо, пояснение, методология. Он утверждает, что разработал целую систему организации. Группировка, цветовое кодирование, иерархия, чтобы в этом можно было хоть как-то разобраться. И что же на вершине этой иерархии по его версии? Самое главное. На самой вершине, согласно вот этой его структуре, организация Картель де лос Солес. Картель де лос Солес. Да, он считает это ключевым источником дохода для всей сети. А сразу за ней группа, которую он называет отцами-основателями. Но он подчеркивает, это его теория. Так, и кто же эти отцы-основатели по его списку? Аятолла из Ирана, Рауль Кастро, Скул и Билл Гейтс из США. Это сочетание. Гейтс. Да. Якобы они вот создали некую коалицию еще на раннем этапе. Опять же, это его утверждение. Любопытно, а что дальше по списку? Дальше идут интернет-провайдеры, ISP. Он их называет важным узлом для шпионажа. Логично, если речь о шпионаже. А после них структура еще больше границы появляет так называемые команды. Команды? В каком смысле? Сгруппированы по странам и ранжированы по предполагаемому влиянию их лидеров. Вот он приводит пример. Китайская команда. Так. Лидер Си Цзиньпин. А в списке рядом Huawei. Команда Израиля, Ирана, Венесуэлы, Кубы, Германии, Индии. И Smartmatic упоминается. Компанию, которую обвиняли в вмешательстве в выборы. Да, она тоже есть в списке. А как он решает, кто важнее, кто опаснее? Вот этот порядок имен. Компании есть какая-то логика? Он написывает систему ранжирования, называет ее «навбуст преступности». Навбуст преступности. Звучит. Да. По его словам, учитываются три фактора. Первое – денежная важность для сети. Второе – предполагаемая опасность для мира. И третье – близость к политическому лидеру вот этой группы. Ага. Этим и объясняется порядок. Например, почему в основателях Рауль Кастро стоит выше Билла Гейтса. По оценке Агьяра, Кастро представляет высшую опасность для мира. То есть это все его собственная система оценки на основе данных из этого геоиндекса. Да, он на это постоянно ссылается. Говорит, что информация основана на анализе данных из этого индекса. И что данные, мол, открыты. Он даже призывает проводить собственные расследования. А с властями он почему напрямую не хочет контактировать? Только из-за слежки? Но он выражает серьезные опасения, боится наткнуться на скомпрометированных лиц. Поэтому предлагает привлекать СМИ как некий гарант, что есть подлинности его намерения. Понятно. Значит, что мы имеем? Очень детальное описание такой нестандартной попытки использовать налоговую форму для разоблачения целой глобальной сети. Да, сети, которую источник считает сложной, иерархичной, и все это на основе его личного анализа данных, его системы классификации. Это пример как человек, который считает, что обычные пути для него закрыты или опасны. Ищет обходные маневры, пусть и такие вот крайне нетрадиционные. И вот тут возникает интересный вопрос, уже под конец нашего разговора. А что если сам метод станет более распространенным? То есть систематическое информирование через официальные номерчины каналы с опорой на свой анализ данных? Да. Какие тут могут быть последствия, возможности, риски? Даже если отвлечься от достоверности конкретно вот этих заявлений Агьяра, просто как явление. Действительно, есть над чем подумать.
На этом, пожалуй, наш сегодняшний разбор и завершен. Приветствую. Сегодня у нас довольно необычный материал. Мы разбираем расшифровку одного YouTube-видео. Называется Spy Hell Dashboard Demo Pyramidal 3 Edition. Автор Рейнальдо Агиар. Важный момент. Источник у нас только один. Сама расшифровка. Так что будем опираться именно на то, что там написано. Да, источник единственный, и заявления там, прямо скажем, весьма громкие. Вот именно. Наша задача сегодня попытаться разобраться в сути этих заявлений. Автор вообще утверждает, что нашел некий секретный геоиндекс. Что за очки зла, которые он там присваивает разным местам? Как он это использует, для анализа, скажем, рисунка. И, конечно, самое текущее его утверждение о некой военизированной группировке, которая якобы связана с технологическими элитами. Да, звучит как сценарий. Попробуем вытащить ключевые моменты из этого сложного, честно говоря, вызывающего массу вопросов материала. Итак, давайте начнем. Автор начинает издалека. Рассказывает про свой, как он говорит, многолетний конфликт с людьми, которых он называет PayPal мафия. Он заявляет, что его стартапы постоянно атаковали. Там сайты в Google пессимизировали, за перепиской следили, код воровали, в общем, полный набор. Да, серьезное обвинение с самого начала. А потом, по его словам, где-то 3 года назад он увлекся бегом. И вот тут он заметил странную вещь. Говорит, когда конфликт обострялся, видимо, из-за позиции в Google, в парках, где он бегал, вдруг появлялось очень много людей. Причем, как он подчеркивает, это происходило в разное время, в разных парках. И особенно много людей было там, где ему приходилось замедляться у знаков «Стоп» на светофорах. Да, он описывает это как такие, перехваты. Типа случайные прохожие, кто-то с собакой гуляет, кто-то просто стоит, оказывались рядом с ним буквально на несколько секунд. И что вот интересно в его рассказе, он утверждает, что места этих перехватов были постоянными в пределах одного парка. А когда он менял парк, точки менялись, но в новом парке они тоже оставались фиксированными. Довольно специфическое наблюдение. Вот-вот. И это, по его словам, навело его на мысль, что это не случайно, а скоординированная слежка. И что управляется она через какое-то приложение. Похожее на Uber, но использующее некий цифровой индекс мест. Геоиндекс, как он его назвал. Логика понятна, если принять его первоначальные наблюдения за факт. Да. И вот он решил проверить это. Раз есть индекс, значит, там должны быть координаты этих точек перехвата. И он начал искать в Google файлы, где эти координаты могли бы содержаться. И что, нашел? Представляешь, по его словам, да. Всего за 5 минут. 5 минут на такой файл звучит, почти невероятно. Согласен. Он говорит, файл нашелся на каком-то малоизвестном сервере во Франции. Принадлежал вроде какому-то НИИ или университету. Его версия, что индекс просто спрятали в интернете, потому что в App Store такое, если верить в криминальный характер, не выложишь. Спрятали так, что нашли за 5 минут гуглением координат. И тут есть некоторые, скажем так, противоречия в его рассказе. Да, вопрос остается. Он утверждает, что скачал файл, а потом часа 4 ушло на расшифровку. И что же там оказалось? Огромная база данных, он говорит, миллиарды, с буквы «П». Миллиарды закодированных локаций. Миллиарды. Это колоссальный объем. Он объясняет, зачем кодировать. Он предполагает 2 варианта. Либо экономия места, либо запутывание, чтобы скрыть содержимое. И потом он склоняется. Он считает, что главная цель здесь именно запутывание. Obscurity, как он говорит. Понятно. И что дальше? Все эти bienvenidas y bienvenidos a esta exploración. Hoy nos metemos de lleno con una fuente bastante singular, ¿no? Una grabación de Reinaldo Aghiar. Sí, fechada el 3 de julio de 2025. Exacto. Y el tema central es, su denuncia sobre una presunta red global. Espionaje, finanzas ilícitas, todo esto basado en una base de datos que él llama GeoIndex. Y afirma, ojo, haber detallado todo esto al IRS, la agencia tributaria de Estados Unidos, mediante el formulario 211. Correcto. Y nuestra misión aquí, digamos, es desgranar esas afirmaciones clave de Aghiar, sus políticas de contravigilancia local, que es un punto fascinante, y las implicaciones enormes que plantea. Siempre basándonos estrictamente en la grabación, claro. Siempre. Vamos a ver cómo conecta él estas supuestas operaciones globales con acciones muy, muy concretas a nivel de calle, ¿no? Bueno, pues, empecemos a desempacar esto. El punto de partida es este GeoIndex.
Ayer dice que se lo filtraron. Ajá. Indirectamente menciona figuras venezolanas de alto perfil y que este índice mapea el globo, asignando puntajes paramilitares. Identifica activos, casas de seguridad, incluso pagos en criptomonedas. O sea, una herramienta de mapeo muy específica según él. Y aquí es donde entra el formulario 211 de la IRS. El famoso formulario. Sí, Ayer asegura haber presentado varios. Uno de ellos, bueno, descomunal. 164,000 páginas. 164,000. Es una barbaridad. Una locura, sí. Detallando entidades, personas, e insisten que es público en viaforo211.org. Y que lo usó como prueba Exhibit 11, dice, en un caso judicial específico. Exacto. En el Distrito Judicial 387, caso 25, DCB 3282. Aparentemente para contrarrestar alegatos sobre su estado mental. Una táctica legal. Interesante, sin duda. Usar un canal oficial del IRS en un contexto judicial personal. Pero y aquí es donde la cosa se pone muy local y muy directa, ¿no? Aquí entra lo hiperlocal. Sí, Aguilar describe su proyecto Conmobile. Básicamente, un coche equipado con cámaras. Ajá. Para cazar y grabar matrículas de vehículos que él vincula a esta red. Cuenta una visita reciente a un complejo de apartamentos en Houston, en 2021 Fountain View Drive. Y cree haber, fichado, dice él, cientos de coches de la red allí. Es casi una contravigilancia ciudadana muy activa. Y no solo vigila, busca activamente disuadir, incrementar el riesgo para esos agentes locales. Eso es clave en su relato. ¿Cómo exactamente? Detalla cómo instaló faros adicionales en su coche, faros extra potentes, calibrados específicamente para anular el polarizado de los vidrios. Ah, los vidrios oscuros que según él usan para ocultarse de las cámaras. Exacto. Es un choque tecnológico muy localizado, muy de guerrilla urbana casi, diseñado para exponer e identificar a quienes operan sobre el terreno. La idea es aumentar su riesgo personal, que sepan que están siendo observados y grabados. Entiendo. Es una confrontación directa a nivel de calle usando tecnología. Una forma de disuasión por exposición. Precisamente. Hacerle sentir el riesgo. Y bueno, basado en su análisis de este Geoindex, la fuente implica un abanico enorme de entidades, todas reportadas, dice, en ese formulario 211. Sí, la